Неправильно сказала. Здесь надо говорить эсэн-майской. Вот. Да, Чагин заставил меня прям вот это, пытал. Пытал вообще, защекотал. Но, извините. Настоящее. Я не знаю, что вы хотите мне сказать. Я не слышу ваших криков. У меня есть порыв все высказать. Но я не буду надеяться, что вы сможете меня услышать. Может быть, об этом уже много сказано. Говорят, была уйма умных мыслителей. Те, что знают, о чем твердят, те, у которых была куча зрителей. Вы, которые здесь сидите, вы, которые меня слушаете, знаете ли вы, ради чего живете? Знаете ли вы, что творите? Да, ответите вы, что за вызов? Мы рождены по воле Божьей. Или чтоб сказку сделать былью, или даже новый мир построить. Может, отработали за вас мучители? Или есть список хороших строителей? Или Иван Дурак с Бабой-Ягой сделают все одной левой ногой? Нет. Каждый сам проходит свою дорогу. Каждый сам решает, что хорошо, что плохо. Пусть будет скользкая она или ровной, в итоге стакан все равно будет полный. Полный радости, творчества, заботы любимых. Может быть, воплощение проектов обильных, а может, тоски от невыполненных желаний или тяжесть разочарований. Если вы дышите, значит, есть еще время сделать тот самый рывок уникальный, тот, о котором вспомнить похвально, тот, что внесет вас в список героев. Спасибо. Пусть будет много дел, пусть будет суета, но будет тот предел и будет точка та. Возьмем мы в руки весла, чтоб волны разгрести, вставляет в путь, пусть в колеса, но мы должны идти. А если не получится, встань и начни сначала. Пусть, говорят, не сбудется, будь верен изначально. И пусть горит звезда, светя огнями яркими, растает лед. Сойдет вода, запомнишь дни те яркие. Я знаю точно, что у нас сегодня очень яркий день, потому что здесь собрались... люди. Те самые, да. Те самые. Ну и обязательно про любовь. Даже не надо. Нифига себе, сказал я себе. Не отвечающий на телефон. Знаю я. Мы встретимся снова у далекого синего моря. Легкий бриз наши волосы будет трепать, Афродита морская заберет пережитое горе. Ты ко мне подойдешь, раскрывая объятия, и с трамплину я прыгну, растопляя свой страх. Возликует душа у Христа на распятии, отразится она долгим эхом в горах. Будут солнце лучи гладить нас по макушке, будут громкие чайки кружить над водой, а прибрежный песок подарит ракушку, чтоб на память о встрече увезла я домой. Положу на ладони я запах соленый, соберу томный блеск твоих глаз. Теплотой своих рук я все это накрою, чтобы трепет любви ожидал предназначенный час.